Вон, иди. Ага. Коленку я вижу. Как у меня течет, блядь, у меня выжить волосы. Которых нет. Ёбан. Вторая карта 7-7. О! Да. Хотя хуй знает, я как слышите? Тут трава начинает. Слышь? Ой, я совсем много раз. Я все это снимаю. Все нахуй никуда больше. Я говорю, все, видишь, она прогорела. И что это? Ой, здравствуйте. Тихо, снимай этот. Андрей, у меня Жри нахуй. Прям так с кожурой, блядь. О, смотри, золотистая корочка. Золотистая, блядь. Это вот говно нахуй. А вы? Крутил, блядь, ты Вам нравится картошка, нет? Да, посвети посвети. на эту картошку. Там позже пизжи, блядь. Посвети на то еще. Какие душе есть. Ну что, блядь, даун. Лайфхак. Блядь, чепурыши нахуй. Лайфхак, приходишь к месту костра, блядь, и хочешь картошку, жуешь ее. Ну хули нет, только не в фольге. Хуёво дело, да? Может, у тебя нахуй картошки захуячил? Да. Ну-ка. Что вас интересно? Стоит сказать, что эту картошку они, блядь, нашли на костре, блядь. И хуй знает, сколько она тут лежит. Ты в чем она лежала, блядь? И кто на нее ссал. Ну, жрет уже. Забить? Человек съел первый кусочек картошки, блядь. Че, охуенно? Нормально. И вам берите тоже там Давайте осталось. пасу нахуй. Давай хоть соку. Предложения Я тебе поступают до сейчас сих бутылку пор. насу нахуй, это, блядь, запьешь, ёпты. Ну-ка, Не, яблоки. спасибо. Яблоко свети, ну, Да блядь. посвети, короче. Ну, где он тоже будет есть? Нет, он просто так не чистит, да? Не, погоди, мне, блядь, просто. Жри, ёпты. Все нахуй, кусай. Ну, подожди, тут оголек. Да похуй на него. Я понимаю, он был пьяный, хоть он так ее взял. Он хуй трезвый. Долбоеб не останется.
Посвети так, чтобы было видно, что он есть. Ну, как у Саника. Чего я? Я сожрал нахуй. Я уж ел что-то. Она нормальная. Не надо, Только она не такая горячая. горячая. Съебал, блядь, ворова, давай на него нахуй, ебашь. Давай на него. На него не видно. Сори. Да хули тебе на меня-то светят, заебали нахуй. Двойная. Ну хочешь один на него, другой на него, блин. Блядь, иди на него. Хуя, блядь, нет, а не пойдет. нахуй. Яблочки, свети. Да бля, мне прям нахуй в глаз, блядь. Да похуй. Закрой глаза. Жри, жри, жри! Я уже доел почти. Нет, Блядь, не видно, ребят, не видно. Только понюхал, блядь. Она нормальная. Что-то не то, нахуй. Она недожаренная немножко. А так заебись. Ну-ка, да? Яблоко, пошли покажешь, где ты ее, где они ее нашли, блядь. Они, короче, вот в этой трухе ее нашли. Покажи, вот она, это, блядь, картошка, они нахуй, вот тут ее нашли, блядь, и жрут, нахуй, я. Сука. Каким-то краской, блядь. Да. Эту хуйню какую-то жрет, Ломаника, блядь. нахуй. О. Хуйню, блядь, какую-то жрет, нахуй. Яблоко, блядь, подсвети, нахуй. У тебя более-менее картошка пахнет. Она холодная. Бля, буду. Она просто холодная, блядь. Давайте ешьте быстрее, пойдем. Я заточил, мне похуй. Я хотел жрать, я поел. Все в рот и пошли, блядь. Заебал ее ковырять, все, ешь нахуй, пойдем. Да вот сука, вы... Я знал, что сегодня будет материал для видео. Меня как раз Алина спрашивала, когда новое видео, блядь. Отвечаю, сегодня буду всю ночь монтировать. О, бля. Сука, пиздец. Хуя там крит. Это видео точно наберет 1 000 000 просмотров, блядь.